я пойду оденусь, а курточку Да. возьму. Назовите, вот главный фотограф, мы его называли, фотограф был, Горошко Алексей Дмитриевич, ему 92 года, вот сейчас вот живой. Я был тогда немецкий практик, рисует пан Калара Нефтив. Я занимался цветной фотографией, у меня весь набор в лаборатории был. На 44-ка делал. Нет, это же немецкий аппарат. Немецкий. У меня был мир один от нашего вот, от широкоугольника. Вот,